nigga. John Gotti, Supreme Team Show. These are the niggas you compared to Joe. Hello, this is the crack house. Welcome to the crack house. I mean, I'm talking more vice than the crack house. This is the problem, this is not music. I hope you find it, cause he about to lose it. Joe, but I'm... Joey done did it. Joey keep doing it until you done quit it. Bring him to the crack house. It's the crack house. To the crack house. We in the crack house. So side, I'm a god. Boxes and a cruise, folks.
the car. Get out of here. The show is not gonna be like the one. I spent the last few years of my life in a gin martini, getting shafted by the cruel fates of slow career suicide. The city makes you angry. Makes you wanna rip a fool's head off. You know, bite people on the cheek for talking on a fucking mobile phone on the train. You know, bite people walking
I'm here to see Mr. Pecorino. Well, I didn't think you were here to sell me insurance. So, you here to work for him, shoot him, or arrest him? Or maybe all three? It's okay, Mrs. P. I'll deal with this. Yeah, I'm in a life-threatening situation, and I'm having a conversation here. He could have killed me. You're useless. Organized crime, my ass. With guys like you, no wonder this organization is doing so wonderfully. You, Nick? Come on. Peg. What? Someone for you. Oh, yeah. So, were you followed? I don't think so. Oh. I mean... Who knows? Exactly. I mean, we can pretty much guarantee you were followed. The question is, did you know about it? And right now, I don't know the answer to that question. But to be honest, I don't really care neither. I know enough about you, your cousin, your friends. I know a lot of people around you end up in jail. Some, maybe. But that's the same all over town. This is a dying game. I don't understand. I mean, I'm going to ask you to deal with a problem, and you're going to deal with it. Or you're not going to deal with it, and you're going to be a problem that somebody else has to deal with. But me, I ain't doing nothing. Yes, okay. So what's the problem? We'll get to that. Anthony! Yo! Did Phil call? Not yet, boss. Ray called. Of course he did. I wonder, is it better to have a talented snake or a historical lion who's gonna be cut down in his prime? I don't know. What do you think? I don't understand what you're talking about. You do. But I ain't gonna push. Anthony, get in here! Boss? Where's Big Pete and Marco? On their way. Listen to me. Here's what the plan is. Me and two of my guys gonna meet with a couple of boys from the Pavano family. I need these guys if we're ever gonna be taken serious. You know, get on the commission. Now the thing is, these guys ain't, shall we say, shown us the appropriate respect in the past. I want you to run security. Keep an eye on things, because they won't be looking out for you. Ah, here they are. It's either them or the cops. It's them. They're outside. Looks like Ray's here, too. I know it's them. God, give me strength. I'll be out in a minute. Look after Ray till I get back. Hey, Tone. Hey, Ray. I need to speak with Pecorino. What are you doing? He's busy. Hey, Nico. Boss, salve. Get up. I'm sorry, boss. This guy's everywhere like a freaking cockroach or something, huh? In a good way. Ray, you and me is gonna talk. The boss has got business. Yeah. Boss, I got you this because I care. You boys have fun. Jimmy's on his way. Nico, right? Skipper said you'd be driving. The sit-down's over at the old refinery in the After Industrial Park. Привет, ребята. Капу в чат, кто жив. What are you waiting for? Hit it! Let's go! Сейчас поедем. You guys all friends now? Nice. You best hope you made a good first impression on Nico, boys. He's gonna be the one looking out for you during this meet. Well, he's being paid to look out for me, so saving you guys' asses would be overtime. That's just if the shit goes down, right, boss? The Pavanos wouldn't fuck with you. Wake up, you fucking boobies. Everybody's trying to fuck everybody. We're just hoping they got the manners to smile to our faces before they do it. You giving them a nice little offering, though, Skip. They ain't gonna turn up their noses at that. God, give me strength. It's like I'm dealing with children here. No wonder I ain't on the commission when my muscle is this stupid. If the Pavanos is a Liberty City family, what are they doing coming out to Alderney for this meet? I let them operate out here from time to time. The Pavanos work a little shy business on this side of the West River. They also control a few bookies. I don't mind them taking a bite. I don't even make them give me a taste. Hopefully, they're gonna respect that when it comes time to asking them for a favor. You
can't be too confident if you've got me here. Your insurance. I'm the captain of this ship because I look at every possibility. Check to make sure my ass is covered in each situation. I think about what's gonna happen if this guy screws me, if this one turns states, and so on. That's why you're the boss, boss. Shut up! Jesus, you're worse than my mother. Anyways, that's why Ray ain't ever gonna make it to the level he wants to reach. He's too busy thinking about himself. That diamond fuck up is case in point. I'm like a fucking chess player. You're covering me for six moves ahead when me and the Pavanos is just putting our first pawns out there on a checkerboard. I like what you did there, Skip. Real clever. Can you do me a favor? Can you just shoot yourself to save me the trouble of doing it? Can you, Marco? Jesus! Give him the rifle, Marco! You expect him to start throwing empty cans from up there if this thing kicks off? No way, Skip. Here you go. Oh, винтовочку нам выдали. Go up into that building. There should be a spot where you can see over to me. Don't start shooting unless they attack us. I don't want this thing screwing up for no good reason. Так, куда идти? Вообще, люблю, конечно, миссии, где вот так вот надо снайпером снимать всех, но, блин, потом от ментов сваливать с крыши проблемно. А еще иногда найти дорогу проблемно на крышу. Но здесь вроде все ништяк. О. Так, значит, итальяшки встречаются вроде не с ирландцами, вроде с другими какими-то итальяшками. Так, а если мы сядем? О, так стрелять удобнее будет. Так, вроде их немного. Так, интересно, кто первым ствол достанет. Ай, ай. Нет, нет, дедуля, не умирай. О. Спасите. О, еще чуваки, что ли? А, это они за мной? Или что вообще происходит? Так, ну блин, походу надо это валить уже. Хотя дед тот что-то бодро убежал. Я его не догоню, наверное. Ну ничего, мы же на машине поедем. Ебать. Так, так. Так. Тачка, тачка, тачка. Окей. Точила есть. Дедушка, я иду. Блин, сейчас походу придется пешком. Так, что это? О, броня. О, это кто? Что за хер? Блин. Спасибо искусственному интеллекту местному. То, блин, такое чувство, что Тромеро расставлял противников, как в Думе. Так, о,
Бля, его все-таки подстрелили. If the rest of the commission knew they did this, I'm sure the whole city will be up in arms. The motherfuckers gonna whack me to sit down. Местных с местными. They're trying to make погоня, off with погоня, my tribute. Сейчас будет погоня. The fucking nerve! We're gonna ice those fucks, Nico. Заберите, что-то с них надо забрать. Окей. All right, let's get these slime ball bastards. People like that give Italians a bad name. Whatever happened to the honor society and all that shit? Can't say I know. I didn't even send a fucking capo. This is a declaration of war. The Pagarinos and the Favanos are hitting the mattresses. You heard it here first. I saw it through the scope of that rifle. We're gonna get that gift back and make this crew pay for their disrespect. Come on! Не люблю, тут оказывается нельзя раньше времени. Расстрелить. Блин! Черт. Не успел проскочить, вроде нормальная машина была. Don't let this prick try! Ух, ебать тут. Но, блин, успел вернуться. Блин, пацаны, блин. Нет, что-то похоже. Придется за ними ехать. О, они вылетели. Не понадобится. О, рюкзак стильный. Наверное, пулю. Here you go. You're a good earner, Nico. Take me Все, back to my place. Экшн часть на этом закончилась. Бля, я тут проеду. Drive better. Дерьмо. I can't believe that Pavanos would treat me like this. Pegorino name should mean something to them. It means something in Aldenay. Even if it don't in Eldonwood. They better not think of crossing that West River and not looking over their shoulders. Too bad about Marco and Pete. Да, плохо получилось. Oh yeah, those guys didn't make it. Well, too fucking bad. They knew what they were signing up for. Да, вообще мизантроп конкретно. Out, no, they weren't. How Причем они ему родственники вроде как. Ah, these kids come and go. It ain't worth paying attention to да, them. Да, приходят, уходят. I just move on and hire some wannabe wise guys off the street. It's that simple? Has to be. I only start paying attention to my crew when they start putting me in an awkward position. Either because they know too much in my rat, or because they got too much power, and they're too smart to get themselves clipped. Ray was nothing to me until he started earning big, and sticking his nose in places it didn't belong. Rats seem to get everywhere you don't want them to be. The only way you know is by finding their shit all over the place in the morning. Phil's different. He's been my man for a while. How much can I do with a guy who ain't a full Italian? He's 90% Irish. It don't do too well for the reputation of us Pegorinos, having St. Patrick that high up in our organization. You see the respect we're getting out on the street? Jesus! Главное — это уважение. Nice driving! Nice drive. Да блин, я вроде никуда не врезался. Чем бухтит постоянно. Так. Ну, короче, он все сказал, что мог. Поэтому поехали быстрее. Какого моего мужа подстрелили? Или что? А, ему уже полегчало, походу. Arrivederci. Arrivederci.
Не знал, что итальянское слово. Так, а где моя точила? Блин, у меня тут гротти стоял. Вот говно. Тут вообще никакой тачки нету. Чё за говно? Так. Дайте мне автомобиль. О. Чувак меня просит еще тачку угнать. Сейчас посмотрим, где это. Так. От Super GT. Так. В районе биржи. Какая-то хуйня черная. Хотя эти все тачки так-то уникальные. Классно выглядят. Так, биржа. О, биржа. Вот она, биржа. Так, или... Или поехать к этому дебилу. Не знаю. Хей, чат, скажите, что делать? За тачкой ехать или на миссию? Поеду на миссию. Главное не забыть, где эта биржа находится. Чуваки шугаются, конечно, весело. Ух, ебать. Все, перевертыш. Бля. Менты спалили, сука. Бля, чё, откуда восток? Надо, блядь, сваливать. Кто-то мне что-то прислал. Приезжать. Что, обратно, что ли, ехать уже можно? Бля, только отъехал, сука. Ну ладно, давайте все равно к другому теперь поедем. То миссия у него наверняка опять макруха какая-нибудь. Может быть, тут что-нибудь другое будет. Хотя, с другой стороны, у одного и того же чувака две одинаковых миссии подряд тоже не бывает. Ебать, кабриолет. Мотоцикл. Что-то, кстати, в этой... Хотя в пятой части тоже мотоциклов было не так много. Хорошие тачки зато. Здесь гораздо сложнее найти. Поэтому к ним... начинаешь бережнее относиться, чем в пятой части. Так, ни хрена себе. А, там чувака посадили, ирландца. Теперь мне надо встретиться с этим в тюрьме. А, это тот ирландец, короче. I'm sorry about your brother. Да, кстати, они похожи были с этим чуваком, которого я застрелил. Я раньше не замечал. Time of my life. Goddamn time of my life. What you up for? Bunch of shit I never did, cause I was always a well-behaved family man who occasionally liked to drink, but nothing more. Of course, like us all.
Like us all. But the thing is, I think I should make some changes in my life. Stop with the drink. Put it down. Stop hanging out with the wrong sort. Can you help me do that? It is a final chance at redemption. Look, whatever you want, I will do my best to help. Good. Give Packy a call. He'll explain what, I need guidance with the most. The areas where I have strayed furthest from the path. See ya. Бля, где тачка? Так. Звонить куда-то. А, ну да, он просил позвонить своему чуваку. Your brother told me to call you. Jerry wants us to kidnap old man Ancelotti's daughter. Some fake tan, dyed-haired, Guido-loving slut by the name of Grace. She's selling her tasteful pink felter on autoerotica at the moment. Get online, organize a viewing, and snap that bitch. When you got her, bring her to a place we got on an alleyway off Sacramento. I can do that. You can do anything, Nico. Don't let her on that you're kidnapping her near her place, though. Play along with a test drive for a while to get her out of there. It's a real mobbed-up area, and they'll come down on you damn heavy. Aren't you going to help? One of my fucking brothers just got shot, and another one's in the pen. Someone's gotta be with my mom. Да, неприятно получилось. Надо ехать в интернет-кафе. Сидим в контактике. Надо патрон купить. Так, значит. Блять, тормоз. Ой, ебать, сколько почты пришло. Спам. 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 О. Так, а ну это он мне звонил. Так. Это что моя... А, это... Мать его пишет. Еще мать пишет. Так, что это такое? Ага. Какая-то херня. Чё? Ты хер себе личный блог, что ли, завёл? Так. Это чё за хер? Погуляем. Что-то все тут какие-то половина мужиков пидоры. Ха, отказ, вот сука. А я думал, у нас все получится. О, прокачай телефон. Рингтон ебучий. Так, значит,
По-моему, мне надо эту бабу. Блин, а как ее звали? Ну-ка, это вот из этих. Она белая наверняка. Блин. Сейчас. Блин, я забыл, как ее зовут. Похер, короче. За помощь. Так. Куда-то ехать надо, блин. Куда ехать-то надо? Опа, возьмем кассу. И съебываемся быстрее. Блядь, ты сука. Так, ну блин, миссии нету, значит надо. А то я... Бля, ну кто из них похож на итальянца? О, вернитесь к компьютеру. Так, он мне что-то писать начал. Так, щелкните по ссылке в объявлении о продаже машин.
Ага. Номер девушки сохранен. Окей, все понятно. Не надо было всем этим. Дочь бандита. Мама, она криминал. Че за блять, пидор? После 8. Так, это пидрилу пофиг. Давайте закупимся оружием. Jacob, I need some of that hardware you promised me. Keep that shooter. No, you gotta work on the English a little. Так, о, недалеко. Хорошо. Пушки. He's got work. He pays. That's about it. Yeah? Well, remember who made the introduction. Remember who brought you in. Don't you forget about me. If you want to pass something up to me, pay me some tribute. Sorry, Ray. I'm freelance. I don't buy into that tribute stuff. This work has many disadvantages, but, hey, at least it's tax-free. That's with me and my nigga. There be a thing. Уху. Ну все, гуляем. Так. О. Все. Keep out of trouble, Regin. And I'll see you soon. Бля, где тачка? Так, ну ебать, 8 времени еще много. Поедем к этому деду. Все равно делать нехер. Более сдержанная. Так, да, все, приехали. О, я думал, что это за палочки, это оказывается. Тачка у него крутая. Я думал, он мне машет. Dragon, you gotta expect a few knights are gonna turn up to try to slay him. Jackasses, all of them, all of you. Nice talking with Whatever. You have fun. Pick a swell guy to kill. Hopefully someone with a young family who really miss him. Да, весело у них тут. Is Mr. Pegorino around? Sure, I'll get him. Boss! Anthony, will you shut up? In fact, will you fuck off? Go on, get out. Какая-то у них странная гангстер семья. I'm sorry, I'm nice to see you, Nico. You too. I got a couple of things I want to talk to you about. First up, can you kill this shithead? Sure. Second,
come in here. Oh, fuck. So, listen, we got a bit of a problem with the Pavanos. Yes, I noticed that at your meeting with them. The way they look at us, we're bottom feeders. Always have been. We ain't a real family to them, just a bunch of Guernsey Goombas. Он сказал это слово. Fucked. I'm sorry to hear that. Sure. Listen, some of their boys are in town today. Gonna collect their piece of an Alderney bookie ring. Where it is, they're at the diner in Acton. Find them. Follow them to the meet. You disrupt it, and I'll let you keep the money. But make sure you hit the Pavanos real hard. Kabish? Yeah, kabish. Thank you. Опять рэкет. Рэкет, рэкет. О, зато тачка у нас есть. Бентли. Не, Крайслер. Бля, менты, сука. Бля. Пидоры. Ебаные. Бля, как они передвинули? И устройте там кривавым дань. Что-то с русскими последние. О, тёлочки. И жирный пидор. О, нифига себе, я на какой тачке подъехал. А, нет, не я. I think that guy works for the Pegorinos. God, they must be desperate. Let's lose him on the way to the meet. Бля, догоню, догоню. Или мне надо следить, или мне надо убить их. Я ничего понять не могу. Блин, типа он там настолько быстро едет, что... Укрепает, ебать. Вообще. Это был скрипт. О, чуваки, падаем с лесов. Слышь, не стреляй. А я тебе, блядь, башку стреляю. Страйк какая-то. Бля. Короче, надо, наверное, его херачить. Блин, блин, они меня сейчас повяжут. Пускай менты, короче. Так, или попробуем гранат подкинуть, что ли. Your plan.
играем, походу, на прошлом, да? О! Парочка сейчас взорвется и ебать. Чё они там? Как подохнут уже? Так, этого можно. Так распилять. Блин, там один остался. Не-не-не-не, я не поеду с вами. Блин, блин, я же... Я горю. Блин. Дерьмище. Короче, надо их из этого... Из Rocket Launcher, что ли, грохнуть. Блин, и броник слетел. Да-да. Сейчас заново. Блядь, этому пидору еще надо. Hey, Packy. I had other stuff to do. I'll get on it, all right? I'll speak to you soon. Я, блядь, занят. О. Так. У нас есть гранатомет-то? О, есть ништяк. Так, ну и тех дебилов, походу, не надо стрелять, которые на машине едут. Хотя, наверное, одного-то можно. Парень отстреливаться будет. Так, окей, поехали, поехали, давайте, пацаны. Уничтожьте всех. Говно вопрос, пацаны. Изи. Бля, это... Ух, ебать, надо сваливать. Бля, менты едут. А чё, менты не запали? Ух, ебать, запалил. Они узнали, что это был я. I got that stuff, Jimmy. Well done, my boy. Бля, тут же ниггеров полно, какого хера они до меня докопались? Так, чё там, всё ему понравилось? Ха-ха, да. Хорошая отмазка.
Нет, блин, не итальянец. Могу и пизды дать. Так. Это кто такой? Фил Белл. А, это тот хер, который шестерка его. О, а сколько еще времени, блин, рано еще, чтобы звонить этой бабе. Поэтому поедем в суды. Патронов маловато. I'm already working for a mafia family. They're scum. The Pegorino? They're not a family. Gravelli is the only man who can get what you need done. He's in Shotland Medical Center. Tell him you were sent by a new group. He's expected. Почти приехал. О, это что, это другой стрип-клуб. Я думал, тут один только стрип-клуб. Это, походу, даже поболее будет. Так. Оружие. О, две шестерки собрались. Tom, give me a call, my big buddy. Tell him I went out to get some fresh air. No problem. Ridiculous! I'm a grown man walking around like a chump. I'm sorry about this. Hey, no problem. So you're a friend of Ray's? A friend? Oh, I do some work for him. No, I mean a friend. I don't understand. Whatever you say, he's a slime ball. But he pays. Sure, pal, sure. Listen to me. The thing about Ray is, he's a good earner. He talks a lot of shit, but he's a good earner. I mean, he's a rat doing an impression of a man. That's pretty good. Phil! Phil! What? What do you want? Mr. Boss said you gotta head down to docks. Emergency. Said you'd understand. Опять итальянская разборка. What am I gonna do? What's the problem? Nico. I'm gonna have to take a chance with you, pal. Okay? Come on, let's go. Конечно, бронежилета нет. Okay, listen. There's a truck waiting for us. It's under the overpass off Catskill Avenue. Drive us there. Грузовик. Я думал, стрелять придется. Ну, стрелять-то, конечно, придется. Ну, хотя бы не сразу. Я же думал, на какую-то стрелку поедем. Whacking someone who catches some heavy time is just an insurance policy. And it don't help that not everyone in the organization is pulling in the same direction. You mean that someone in the family would see someone else going inside as an opportunity to get ahead? You're a smart guy. Anyways, excuse me if I want to be absolutely sure that we got our asses covered. You're excused. What are we doing? We're taking a load of product off of some Russians the enchiladas have been dealing with. Helping those Irish idiots cause some beef between the enchiladas and their Albanian muscle a while back. Since that little rubber band, they've been getting this Russian guy to supply them with sea. Alright, this is grузовик, вот. Так, грузовик, куда хер стоит? Но он, походу, не при делах. Не, вот это плохо будет, если нам придется. Must be a shitload of coke we're taking. It should be a lot of sugar. But that ain't the only reason why we're taking this truck. Some of my boys stole it from the enchiladas this morning. It's the one the Russians are expecting to come pick up the sea. We should be able to turn up and have them load it up for us. Then we drive away, no questions asked.
Anyone would give away a load of coke without asking any questions. Even Russian coke runners ain't that stupid. It's the one Jimmy P worked at. You and me know it ain't gonna work. And that the only way we're gonna be able to leave that place with the sugar is if all the Russians in there are dead. So why don't we use a more subtle approach? Not just drive right into the middle of it. Because these is the orders and we gotta follow them. That's the way things work. You ain't gonna be happy about everything you get told to do, are you? You're the boss. It ain't like I'm working for free. No, you ain't. And I ain't neither. That's why we gotta at least try to do what we're told to do. You're gonna learn that there ain't much in this life that you gotta do. Whether you're putting yourself in harm's way because that's the way the skipper wants it done, or you're staying away from your kids because of a stupid court order and a malicious bitch of an ex-wife, there ain't that much control in anything. I've been around long enough to know that there are some things that we don't have a choice about. But there's other times where you got to look at something and make a decision for yourself. I can't follow every order I'm given. Yeah, well, maybe you're right. Maybe you ain't. I don't know. Блин, как же далеко ехать? Они даже разговаривать закончили. Получается, мне сейчас надо приехать. Что-то там сделал, блин. Еще эта херня. Но я заплачу лучше. Блин, почти перед самым поворотом. Бля, токийский дрифт, сука. Так, где это радио, где? А, вот оно. Где постоянно что-то пиздят. Блин, какого хера я еду на каком-то корыте, мне перевезли на спавн. Ясную голову. Эх, надо было брать бронежилет, походу. О, движуха у парня, и тут катера. Сколько тут? Я насчитал 10 человек. Ага. Она еще не разгружена. Важен элемент неожиданности. Как? Ну, я думаю хотя бы, что нас тут не застукают менты. Можно будет всех спокойно перестрелять. Hey, amigo, let's make this easy. I just want to give the stuff to my boss and go home. I don't let anyone in here until I get the word. There's something wrong about you. Get out of the truck real slow. Nico, looks like we're gonna have to do this the old-fashioned way. Shoot these commies. Коммунисты, они же сами русские, какого хера? Так, а, поберите через мастерскую. Этот хер, наверное, он может умереть-то? Хорошо. Камшот. У меня там еще сверху. Блин, чувак, блин, так. Все хп. О, броник, ничто. Теперь главное, чтобы этот тебе не сделал. Блин, пусть стреляет. Блин, что это было? О, аптечка. Having fun fucking this.
красиво. Это он? Нет. Yo, Nico, on me. On me. Так, где это? Пидор какой-то остался. Блин. Так, там еще кто-то. Я беру тех, что справа, а ты тех, что слева. Сядьте в лодку. Как я в нее сяду? А, не в эту лодку. О, еще броник. Ладно. Не помешает. Ну, садись. Все. Так, а где этот хер-то? А, он со мной поедет, оказывается. Не, лодки, конечно, тут херовые. Блин. Сука. О. Ну, вроде, больше нас никто не должен потревожить. Блин. Защитите Белл, защищаю братишку. Даже патрон, блин, значит медленно ездит какая-то. А, нас много стрелять, то они взорвутся по-любому. А, типа, походу, мы там убили рулевого. Блин, а он, кажется, уехать хочет без меня. Так. Еще бы знать, куда мы едем. Я бы быстрее добрался, чем он. Ну вот, я его догнал. Сейчас еще Питер подъедут. Хули ты так медленно. Блин. Едем. Жалко, что нельзя прокачивать умение, как в GTA 5. Было бы смысл кататься. Блин, еще так долго. Типа все это время я должен был этих катеров пить, которые там за нами два. Могли бы так, что ли, еще послать. А то как интересно. Еще, конечно, посос полный. Если бы мы на одной лодке ехали хотя бы. О. Блин, я думал, он тормозит уже. А он тормозит. Садите на причал. Так, как бы так запарковаться, круто. Мне, походу, придется ноги промочить. Жеронима? Или чё? Или я теперь хер залезу? Бля, чувак, как залезть? О! Давай. Опа. Ништяк. Ну, перестрелка-то была нормальная такая. А вот на воде, конечно, не очень. Бля, а во, мотоцикл хотя бы оставили. То полный пиздец будет. Так, чё, по времени... О, ништяк, сейчас позвоним. Мама, ама, криминал. I'm calling about the car. Come to my place off
Babbitt's drive. You don't sound like the sort of man to drive a pink convertible. I can't resist the bargain. По голосу, говорит, не скажешь. Поймала, поймала. Надеюсь, я не разобьюсь на этом мопеде грёбаном. Поехали к дочери бандита. Блин, а если я остановлюсь, он наденет шлем-то? Не. Походу, за здоровьем вообще не следит. Бля, о, мент. Я уже думал, меня не поймает. Следующий поворот. Надеюсь, там по времени ограничений нет никаких. Кто, блядь, скажет, я пост приехал. Плати в два раза больше. Сделки не будет. Как этот пидор, как его там. Да, ну он и есть пидор качок. Приехал, он говорит. Я тут рассказывал, что у вас в Красной Армии учат не опаздывать. Помнишь, так? Реально розовый. Сексуальным акцентом. Да, походу тёлка ему. Здорово, The Fu Gamer 2016. Послушаем немного трогательной истории про розовый Кадиллак. Совершите пробную поездку. О, тест-драйв, тест-драйв. Бля, ментов, чё ж так много-то. В неблагополучном районе живем. Не, тачка так. О, ништяк, ништяк, тёлка начинает подкатывать. Для подружки. Ну, а в чём сказал for a friend? Не girlfriend. Не, ну тачка классная, я все такую взял. Выжми из нее максимум, во. Не, вот это прикольный персонаж, она такие фразы говорит, вообще диалоги у нее хорошо, там, сексуальный голос, там, выжми из нее все. Ну, телочка, телочка. Пристает к нам. О, похищение начинается. Отвезите Грейси на квартиру. Так, отвезем ее на квартиру. А, типа мы прошвырнулись на побережье. Едем обратно. Я здесь, чтобы похитить тебя. Интересно, когда нам какие слова она знает. Ну, впрочем, она... Бля, какой... Вот это вообще прикольно, конечно. По-моему, в GTA 5 тоже есть такая миссия. О, блин, вы... Вот, сука. Блин, куб, ёб твою мать. Блять. И долго мы так будем ехать? Может, её отпиздить выйти? Ну, хватит уже, блин. Блять. Ну ж так, всю машину разъебем, пока доедем. Придется отпиздить ее и на себе тащить пешком. Особенно сейчас, если я разгонюсь. Бля, бля.
О, куда она выходить собралась? Пока я разгонюсь, она сейчас как крутанет руль. И я так, и мы такие, уйди с моста. О, ништяк. ББПЕ. В лучших традициях жанра. Надо было сразу это сделать. Бля, этот хер зачем звонит? Стрип-клуб. Какой нахуй, почему они звонят все? Кто этот брат звонит, когда я за наркодилером охочусь? Кто? Тоже этот качок позвонил, когда я в стрип-клуб ехал там кровавую баню устраивать. Звонит, говорит, пошли в стрип-клуб. О, так, все, приехали. Так, отвезите девушку на квартиру. Бля. 5 метров проехать. I'll take her. There he is. Stevie, dump the car. I'll take this piece. Блин, я хочу тачку, зачем с ней разбираться? The pa's got some serious cash. And he pissed off Gerald. That's reason enough for me. Well, they better pay quick. Что-то я смотрю, тут итальянцев слишком много. Надо бы замочить. Блин, козлина, отдай тачку. Пидор. И на чем мне теперь ехать? Ну не мудила ли, а? Еще этот дебил звонит. Ирландский. Все, все, все дозвонились. О, ништяк. Гротти на халяву. Даже не пришлось ехать до салона. Так, броня есть, все есть. Можно. Бля, какого хуя тебе надо? Во, опять этот пидор, так. Проверяй почту. Пошел он. Вот от этого педика одни проблемы. Так. Поехали к дедуле Пеперина, или как его там. Сейчас наверняка там какой-нибудь замес будет с его шестеркой. Не, ну мне кажется, что их всех там надо порешать, потому что реально тот чувак из ФБР сказал, что там сборище педиков, а не итальянская мафия. Блядь, да ёб твою мать. Бля, ну поехали, хуй. Хотя, кто это? Дуэйн? Ну ладно. С этим нигером можно. Так, Дуэйн. Дуэйн? А, о, тут недалеко. Да и до стрип-клуба тоже недалеко. Ну похуй, хороший чувак. Не то, что тот пидрило, короче, плейбой его. Не жалею, что грохнул этого пидора. Не уважает блатные понятия. Чувак только откинулся, а он его уже грохать собрался. У самого еще молоко на губах не обсохло. Бля. Блять, какая-то война и мир. Все друг другу звонят. Хуй поймешь, что вообще. В пятой части вроде как меньше персонажей было, а тут прям РПГ жесткий. Токийский дрифт. Блин, надеюсь, они тут все мне что-то будут давать, если с ними так вот ездить. Залезай, Ниер. Поехали уже. На баб посмотрим. О, у нас же есть второй стрип-клуб, но он далеко, поэтому, блин, а где второй стрип-клуб? Он же где-то, а вот. Не, поедем в этот. You ever spend time inside? Prison.
По идее, этот куб должен был стать его, когда я грохнул его чувака. Так, начинаю думать. Вроде у него все плохо дело, он чуть ли не порешить себя хотел. Типа друзья все от него отвернулись после того, как он из тюряги вышел. Learn to scare people away from you. Your food's smuggled in, you know. Sure. And after a while, you stop hurting. And that ain't the problem at all. No? No. Вот, какой парень выживальщик. It's all the same shit. In prison, outside, with the woman, on your own, with money, broke, happy. Бля, он что, буддистом, что ли, стал? Ему вообще похер, он мне свой особняк отдал. I know about that. But it's hard, man. I don't know how to fix that shit. I don't know how to care no more. Damn, listen to me. I'm pathetic. Чё, блин, опять прослушал. Типа он сказал, что всё херня, но чё-то ему всё-таки надо. Блять. Поворотник, сука, включать не учили. Таксисты ебучие. Чё, Бля, наконец-то приехали. Hell, this was a nice car. Nice car, да, Нигер. Это okay, nice car. Man, let's go see some pussy. Так, блин, надо оружие. Так, все оружие убрали. Пошли, пошли. Welcome, welcome. Че, блядь, че с банкоматом? Заходите, уйти, найдите своего друга. Так. Ну. Hey, baby, you wanna dance? Давайте посмотрим на шлюху в этой части. Хотя я вроде уже смотрел. И быстрее, хуй так медленно. Ну быстрее, быстрее. Ща, короче. Так. Чё тут можно? Чё у него на трусах нарисовано? Блин, хер чё поймёшь. Татухи. О, она, оказывается, в парике или она крашеная. У него вон волосы чёрные, а сверху парик. Так, ладно, хватит. Oh, now you're all sweaty. That was fun. Я, блядь, даже не вспотел. Хули ты мелешь? А это кто? Она на шухере стояла. Так, хей, нигер. Пошли отсюда нахер. У тебя денег на шлюху, что ли, даже нет? Он говорит, да, дерьмо. Наша тачка... А, нет, он еще один. Я думал, наша тачка тут самая крутая. Но нет. У какого-то пидора такая же. Надеюсь, он мне еще одну квартиру подгонит после того, как я стал его корешем. Уи! Давай ехать-то хоть. А, ну да. Он живет. Блин, вот вроде типа похоже на какой-нибудь Бруклин или типа того. Но по континенту что-то какая-то Англия сраная. Такая островная атмосфера. Не, я понимаю, конечно. Там есть типа остров Манхэттен, там все дела. Но все равно что-то вот эти мосты больше на Англию похожи, чем на Америку. Be easy, son. Be easy, son.
папаша. Спокойно. Я умею водить. А, ну да, он живет в общежитии. Как порядочный вор в законе, ему не положено теперь иметь особняков. Hey, man, good chilling with you. We should do this again. Hit me up soon, son. Так. Лайс. Лайс, или как Лукас, короче, так. Ну все, теперь, короче, поедем наконец к этому итальянскому пидору. Максимум скорости. Интересно, я умру, если там такой скорости въебусь прям лоп-лоп скинуть. Бля. You free? Wanna do something? Конечно, of course. Блядь. I'll be there in an hour. Good. See you in a while. Хочу тебя выебать теперь. Бля, где она? А. Ух, ебать, куда? Это даже покруче, чем с тем нигером будет тусовка. Но в конце я ее выебал. Сколько у меня? Блин, да. 45 минут. Хорошо, если пробок не будет, то успеем. Сосны по сравнению с пятой частью. Чё-то спать захотелось. Ехать по этим дурацким. Блять! Сука. Чуть не это заснул за рулем. Реально. Ух, ебать, как помялась эта тачка. Ну, вроде тут она нормально будет ехать, никак. Я вне закона, суки. Бля, там менты, что ли? А, ну они упоролись, походу. Бля. Ну мы на стиле от них уедем чисто. Блин, надо свики поставить. Что что-то совсем пиздец, я торможу. Какие все каскадеры, ебать тут. Хуй кого собьёшь. Поедем, поедем. Конечно, прикольно, что она ирландка. И типа с ней, если в бар едешь, она тоже нажирается. Так, бургершот. Ну, в боулинг мы не поедем. Кабаре. Ну, поедем в кабаре. Хоть что-то такое. На стендапе я был, а в кабаре я не был. Бля, чё тебе, блядь, не нравится? Спорт тачка, костюм, блядь, тройка. Галстук, сука, надел. Она ещё, да, меня учит жить. Живёт в каком-то бомжатнике, блядь, со своими братьями. Правда, их всё меньше. Но я думаю, все равно проблем же в площади, так она не решит. Помнишь, Барри, а чё сюда? Нельзя? Ну, мы приехали.
походу сюда нельзя с тёлкой, что ли, ездить. Так, ладно, поедем-то в ресторан. Или что тут? Бар, не в бар. Мы обратно не доедем, тут далеко. Мы нажрёмся. Блин, капот. Оп. Капотом стильный. Мой любимый ресторан. Как раз мне по карману с такой тачкой, таким костюмом. В детстве, потому что родители за тебя платили, поэтому ты обожала. Жалко, тут нельзя по капоту проехаться. Эффектно. Бля. Хули он стоит, а я тут езжу. Лопну. Ща, короче. Ты лопнешь. Того, что я тебе предложу отведать. Быстрее, быстрее. Говорит, скорость ее не впечатляет. Это типа сарказм такой. Или она реально пугается. Давай. Попытать счастье, да. I guess this is good night then. You're a great guy. For a maniac, but I'm going to bed. Good night. See you later, Kate. Баиньки, вот сука. Пизду уже, пизду отсюда. Конечно, она с мамой живет и все такое. Но могла бы пригласить для приличия. В такую, блядь, даль за ней ехал. Так, ну... Блять, может в этот раз нам никто не позвонит и не обломает всю малину. Ну, вроде ночь, так что я думаю, что нам никто не позвонит уже. Если тут какой-нибудь придурок в стрип-клуб захочет, но вроде уже у нас сегодня такой один был. Ага, у него нет друзей. И он вылез из ванны, чтобы ответить на звонок. Пидоры. Хопа, я так хопа и свернул. И вы меня не догоните. Еще один мост надо проехать. Какие же тут большие расстояния. Ну, реально ближе-то ничего и нету. Тут Пядик жил, но я за него все миссии сделал. Бля. How's my favorite girl? We need a picture of Grace. Her pa thinks she's holed up with some guy. He don't believe we got her. Will you do it? Ma's still upset. So I'm a portrait photographer now, am I? Okay, I'll send you it on my phone. Чё там? Надо... О, вроде по дороге. Её ж сфоткать и всё, и отправить ему на телефон. Хотя хули он попросил тех дебилов, которые я держу? Почему должен делать я? Типа, блядь, мобильник, фотокамеры в эти времена очень охуительная вещь, не у всех есть. Блин, еще подъезд сюда дебильный. Это она? Это ты? Нет.
Паркур. Хуёвый паркур. Тут дверь не открывается. Тут дверь тоже не... Блин, я же сюда её. Может, он... Синяя дверь. О, ништяк. Так. Блять. Ну и где она? Даже не написано, она сверху или снизу. Просто пиздец. О. Галил. Тут нет Галила. Ну бля, она, наверное, в соседнем подъезде или на 20 этаже, нахуй. Так, ладно. Пройдем по чердаку. Пройдем. Как в лихие 90-е дети играли. Так. Ну и, блядь, какая из этих дверей будет открываться-то? О, это. Сфотографируем. Так, конечно. Телефон у нас. Так, о. Fuck you. Картошечки. О, ништяк, так. Назад. Ну, блин, чё, я же это... Сфоткать и... Лицо Грейси. Ну ладно, давай я... Как-нибудь... Подлезу. Во. Вот так вот будем делать фото, так. Ну как еще, блин? Врезать ей, что ли? Давай, короче. Слышь, сука. Блин. Чтобы она... А, чтоб посмотрела, нажмите Е. В глаза смотреть, сука. О, ништяк. Ништяк, ништяк, ништяк. Оп. Отправить. Все. Пиздец, какой ролеплей. Так. Бля, ну конечно. Ладно, похуй, возьмем другую машину. О, как. Get stuffed. Не знаю, как переводится. Блин, куда я поехал? Ёбаный. О, какая-то буква Г появилась теперь. А, ну это этот хер из правительства. Еще одна семья итальянская. Наверняка он их завербовал как того дебила. Точнее, тёлку, которая ко мне подкатывала вначале. Клёво у него тачка. Такую можно было отвезти по заданию. Ладно. Flatline, плоская линия. Да это кто еще? Бля, дед с катушек, короче. Бля, старика надо порешить срочно, у меня уже. Мой личный телохранитель. Убийство, да, с таким папашей, блядь, недолго. Сам ликвидируется. Jesus. What a chump. Все продались федералам.
Может быть, конечно, ирландцы не продались, потому что вроде как чувак в тюрягу сел. Ну, хуй его знает. I'm thinking problem solved. He's dying right in front of my ears. But the asshole lived, and now he's in the Leftwood Hospital under heavy guard. Бля, сейчас, походу, придется в больницу идти убивать его, что ли. Of course. So you'll do this for me. Эх, дедуля. Я б тебя замочил самого нахер. Сейчас придется в больнице в бойню устраивать. Все из-за, блядь, его ништяк, зато мне тачку его презентовали. Бля, музыка у него, конечно, охуенная. А полет Валькирии тут не будет случаем. А, блин, ехать недалеко хотя бы. Ну, блин, броня как бы есть. Все есть. Для сигнализации. Так, спрячьте оружие. Может быть, полиция. О. Ну, блин, тут менты уже приехали. Так, значит, он. Бля, где тут скорая помощь? Варды, комната ожидания, какая-то квизитерс решил. О, пойдем, блин. Вон, Minor Injuries Unit, типа отдел по... Как это? О, здесь раздевалка, ништяк. Это как в Payday. И плюс у меня тут наверняка будет этот наряд сохраниться, я надеюсь. Так, теперь я могу вообще куда угодно ходить-то. М-да. А сюда. В Payday тоже была такая миссия. Там, блин. Ментов тут, конечно, жопа. О, приуныли. Тёлочки. Так, блин, как бы по стелсу. Так, это... О. Наедине. Да. Босс? Пег, это ты? Я сорри. Шит, Нико. Ты здесь, чтобы видеть босса? Он просто так вот. А, это тот хер, короче, который... Шиха. Блин! Да ёб тудей. За что? Блин. Бежим, пацаны, у нас всего две звездочки и куча брони. Легко отделался. А то, блин, пришлось, короче... На мокруху пойти, блин, еще. Блин, стал бы ебучий, сука. Минус капот. Так. Ну, блин, конечно, легкая миссия, но по идее я тут должен был устроить разборки с ментами и на четырех звездах пытаться уйти где-нибудь, блядь, в тоннель метро. А тут хер найдешь такой. Блин, кто звонит? А, я звоню. Да. I don't think you will be seeing Anthony on the witness stand. I better not be seeing you up there neither. Or anybody else I know for that matter. This fucking fence. Turning everybody into rats. See you around, Nico. Ни спасибо, ни денег. Вообще ни хера не дам. Так. Это. Это опять тот хер. А где буква Г была? Блин. Пропала, походу. Ну ладно. Поедем, как обычно.
Где, блин, вариативность? Где свободный мир? Почему всегда только в одном... О, буква Г появилась. Вроде. Ну, блин, а где она? А, вот она. Гамбетти. Борзини, Сопрано, блядь. Пиздец, одни итальяшки. Ну туда чуть совсем далеко поеду. Конечно, броню бы нехило заиметь. Хотя это читы. Мне кажется, я все-таки должен был устроить перестрелку с ментами. А может быть я добыл, блин, опять какой-то пидор звонит. What's it to you? It wouldn't be nothing, except I know that Ancelotti ain't gonna pay up. It's her pal, Gay Tony, that's coughing up with my damn ice. The diamonds that got robbed off you and the Libertonians, well, we took it off Tony in the first place. But it should have ended there. He must have robbed the diamonds off of Isaac. I got the money robbed Tony, off of me by a biker, DLC? The diamonds were sold. DLC тоже буду проходить, наверное. Не знаю, как вот про байкеров, но Belt of Tony Guy точно пройду, потому что там, говорят, графен более приятный, а то тут что-то совсем депресняк. Так, а может что-нибудь поближе появилось? Нет. Итальянцы, либо итальянцы. Охуеть вы. Бля, надо точилу, что ли, сменить. О. Музыка в стиле Клинт Иствуда. Так, так. Где пидор? О, доктор Хаус, ебать. Бля, не, чувак, на этой тачке мы не поедем. Блин, а другой нет, отлично. Найс, чувак, конечно, тачку выбрал. Блин, ну ладно, поехали, блин, на другую сторону. У тебя же была тачка тут, поехали бы на твоей. Моя уже крякнет скоро. Так, ну эти пидоры могут сагриться, если я... Блин, да там не было тачек на стоянке даже. Может здесь? Блин, здесь тоже охрана. Ладно. Блин, вот тут, кстати, были арабы. Типа прям так и говорили, что типа вот это альянсы, арабы, бла-бла-бла, но... Типа, короче, по улицам ты ходишь и не видишь арабов. Ну, я имею в виду прям, чтобы прям ясно было, что это арабы. Хотя тут и мексиканцы-то не отличишь от нигера. Тяжелые были времена. Графон не очень. Так, два варианта. Otherwise, you slip around the back. В жопу, да, в жопу я люблю. Decisions, decisions. I'll leave it up to you. See you later. Бля, а, ну. Так, а где этот-то? Так, а вот у них этот. Хоба. Да, надо было брать дробовики, как говорил Винсент Вега. Так, ага, сюда, наверное. Так. По стелсу, по стелсу. Спринцер цел прямо. Так, ага. Так, патронов у меня много. Так. Раз, пидор, блин. Убежал. Блин. Сдохни, мразь.
Ага, спрятаться решил. Так, они что-то по-русски базарят, что ли? Так, у них... А, у них микро-пепе. Так, они говорят, что я окружен. Блин, откуда, откуда, где? А, вон где Казалина. А говорят, русские братья наши. Или как все мы славяне. А вот чё-то нихера. Find some cover. Так. Fallout какой-то ебучий. Так, у них тут это броник наверняка. Бля, лежись, сука. Ложись. Ха, блин, а этот хер откуда? Сам ложись. Раз такой борзый. Вообще с пистолетом. О, во, броня, ништяк. Минус шапка. Die, you shit. Как не по-русски. Так, электричество. Блин. Да что за херня-то? О. Так. Блин, а этот хер, походу, куда-то сматывается. Черт, я не заметил. Хотя вроде он... Тихо. Тихо. Минус один. Бля, у него калаш. Блин, он... Блин, у меня же был шанс его убить. Так, ладно, короче, прыгаем за ним. Такие, уи. Блин, а тут еще, короче, чуваки. Ну, вообще отлично. Ты куда руку засовываешь? Блин, еще и менты. Вообще отлично. Это что? А, это уже менты или... Да прыгай ты. Так, ага, он на лестницу полез. Ну, ну как? Есть, сука. Так, так, так. Такого у нас дали. Блин, какого хера? Стоп. Блин. Минус. Так. Там вроде никого нет. Ну, лезь. С лестницами всегда была залупа. О, ништяк. Он на вертаке, что ли, летел. Эти вертолет. А, блин, у меня же был. О. Изи. Надо было, наверное, конечно, вместе с этими чуваками сбивать. Блин, по идее, нафига мы вообще сбивали? Нифига себе. Подрывные работы.
Так, и сейчас, конечно же, менты какие-нибудь нагрянут, не? Так, там ничего нету. Блин, как отсюда теперь это? You don't need to worry about the fat man singing. He's lost Короткий his путь. That's a real shame. Короткий путь swingers, только в больницу, походу, блин, опять слезать. Ладно, пофиг. А чё, тут ещё недобитые эти дебилы, что ли, продолжают сопротивляться? Блин, что-то патронов тоже кучу потратил. Блин, и тут где-то лестница же была. Алло. Ну так, это я отсюда пришел. А другая от лестницы была вот тут. По идее. Че, вертолетом сбрила, что ли? А, или она была где-то здесь. Да не. Бля, что, подыхать, что ли, теперь из-за этого? Не, я так просто не сдамся. Где-то должен быть короткий путь до обратно. Либо разработчики совсем дебилы. Ну, залезай, сука. Может быть, надо куда-то в дырку спрыгнуть? Да не, я тоже сдохну. Блин. Ебучая лестница. Вот тут прям видно, что хоп и лестница. А здесь... Здесь нет ни хера. Ладно, похер, как бы. Полетели. О, я выжил. Ништяк. Так, а если сюда? А потом... Блин. О, а потом вот так. И потом... Не. А потом вот туда. Да? Уи! Блин. А, то есть можно еще зацепиться. Так, вот тут тачка есть. Ну, короче. На эти коробки спрыгнем. Уи! Ништяк. Так, а ну вот мы отсюда приехали. Бля, кто тачку поймел? Ладно, похер. Срочно нужен гамбургер. Бля, закрыто, сука. Просто замечательно. Интересно, конечно, постолкать тот тоннель еще. Ну да похер. Так, ну... Сосиски тут явно нигде не продают. Есть только в стрип-клубе нажраться. Поедем теперь вот к этому. Ладно, поедем к этому. За новой миссией, но мне... Так, мне надо купить броник, что ли. То у меня и ХП нет. Ну, ХП, я думаю, тут... Где-нибудь можно найти? Так, а этот хер куда? О, да, сначала к нему. Блин, я ж пометил. Сука. Во, поехали. Блин, тут столько заводов, короче, и ни одного этого, так сказать, общепита.
Ага. Майника. И патроны у меня что-то закончились, по-моему. Так, пистолет есть, дробовик есть, гранат я не пользуюсь. Это есть. Вот для этого. И броник. Все, давай. Бля, машин нет. Ага. Машина тут. Не-не-не, я это хотел. Я как простой работяга. Поеду на пикапе. Так. И... Блин, неужели тут нигде нет этих ебучих продавцов сосисок? Кто у меня ХП? Ой, извини, Джейкоб, я тебе машину помял. Сделаешь мне скидку в следующий раз? Точнее, не сделаешь. Так, что-то менты. Работа по найму. Ладно, короче, на миссии где-нибудь куплю себе сосисок. Блин, не туда поехал. To live and die, что-то там. Жить и умереть. О, это та баба. Четко. Попердоливает, походу, один итальянец попердоливает жену другого, этого детка. А эта бабка такая, еще строит из себя. Типа, бля, вы все тут в игрушки играете. I mean, I need to find something out about someone. Maybe you can help. Are you fucking blackmailing me? No! I'm asking for a favor. Да-да-да. Я говорю, не, не шантажирую, я задолжение прошу. Если не одолжишь, тебе пиздец. You know, since you don't look like you're full of crap, how could I say no? Enough of this chit-chat. Come on, let's go. We're heading back up to that old house off Beaverhead Avenue in West Dyke. Так, ну в этот раз поедем на твоей тачке. It's about time to pick up that H that my nephew's been sitting. Героин, если дело связано с героином, значит перестрелка обеспечена. Просто кочек. О, здесь должны быть сосисочники. Сейчас, короче. Купим пару. О, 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 о. Мужик. Мужик, мне это надо. Что может быть лучше, чем хорошая сосиска? О, ништяк. Минус $5. Все, я пожрал, поехали. As long as we don't see any helicopters, vans, suspicious gardeners talking in weird pieces, if none of that's going on, then we're okay. Yeah, you fucking laugh. Laugh all you want. Тормози. Мы едем, едем, едем за Герычем, мы едем. Ехать хоть куда-то в ебеня. Ну ладно,
Бургер Кинг. Какой изи? I'm really hard guy. О, ралли по сельской местности. Easy with that. Да, хорошо, хорошо, чувак, тачка. Сори, что тачку попортил. Так, сейчас походу... О, вроде все четко. Не, он к нам не подходит. Да, сейчас он гараж открывает, а там в два ствола. Крутая анимация. Две тачки? О! Ой, калаши. Федералы, ой, у них тачки покруче, чем первый раз. Так, давай, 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 гони, гони. Съеду за Беллом. Это мне получается ментов еще, короче, надо убивать будет. Гребаные федералы. Ну, бля. Тормози. Ёптудей. Он не умер там, что ли? Тачки, конечно, мог бы выбрать получше. Вау! Это прыжок. Бля! Менты еще не учили. Менты и федералы. Вместе веселее. God, I love that kid. You want to see a picture? I don't want to see a fucking picture. I'm trying to get this out of this situation. О, самый... Блин, да... Ты же не менты, это какие-то дебилы. Самое опасное. They're all over the boss, Nico. You like that? Shit! I don't know how much more of this I can take. Блин, сейчас того чувака одного застрелят, походу, пока мы тут хуйней страдаем. Блин, еще менты респанулись откуда-то. Стреляй, стреляй, братишка. Don't lose the boss, man. I got no idea where we're heading. We can't let those feds run the boss off the road. Get them! Блин. Только одного убил. Вторые привязали. Одну машину убил, короче, две новых появились. Круто же. Shit! I think we're losing them. The feds don't fuck with the boss and get away with it. Get close to them. Nico, they're all over us. We're ditching the cars and going on foot. Park up behind me when I stop. All right. Пешком? Чё, ебанутый? Пешком, блядь. Так. Всё. Блин, вообще он тачку не поцарапал. Ебать, федераловцы.
Блин, сейчас они по огню прибегут и сдохнут. Не? Ну ладно. Так, а интересно, если один сдохнет, а главный останется, то это будет нормально? Владимир сидит там. Ладно. Еще есть одна. Специально для такого случая. А, вон оно что. А, ну за рулем все равно я. Нормально. Shit, I ain't made for this sort of stress. Till we lose the heat already? Ага, сделайте так, чтобы полиция не выбилась. Сделаем. Если дебилы стрелять, конечно, не будут, то все будет круто. Так, куда поедем? Ну, блин, явно надо ехать. Ну, поехали сначала вот сюда. Соответственно, сделаем круг. Может быть, отсюда. Помни, кто-то что-то задонатил. Лучше иди поспи, а то здоровье сгубишь. Спасибо, я, к сожалению, не вижу, сколько мне задонатили. Но у меня сейчас режим такой, поэтому... У меня сейчас типа вечер. И, кстати, это мой первый донат, если что. Так что спасибо большое. Так, блин. Ну, на мосту, конечно, от них не оторваться. Особенно, если дебилы стрелять будут. Но я надеюсь... мы оторвемся туда, куда я еду. А если нет, то поедем в другую сторону. Ха. Так, о, нифига себе, мы почти доехали до радиуса, короче, где нас будут типа не искать. Блин, нифига, у них федераловские эти тачки уже. Вот это дерьмо. Блин, надо было, наверное, просто, короче, так. Здесь, короче, мы не оторвемся тогда. Тогда. Вот, че это так криво-то все? Не, а если вот сюда поедем? Вот так вот. Блин, в лоб прям летят просто. Блин, помню в миссии с байкерами. Там, ну там, по-моему, на мотоциклах съехали. Ой, Бронкос, follow me! Спасибо за фоллоу. Да, я уже даже забыл, что я за звук себе поставил. Давно настраивал. Блин, тут, короче, копы опять. Блин, давай попробуем по встречке. Короче. Не, что-то они по встречке, короче. Нехило так. Блин. Может быть, с моста прыгнуть? Да не. Я думаю, с моста херово будет. Так. Оп. Да ёб туда, и сколько их. Попробуем просто быстро ездить. О, во-во-во-во-во-во-во. Так, вот мы выехали из радиуса, так, я менты, но они не должны. Так, фу, блин, я ненавижу тут, мне кажется, самое, короче, с каждой частью в GTA систему эту с ментами все как бы делают легче и легче. То есть в GTA, допустим, в Vice City там вообще за тобой танки, короче, охотились, армия и эти, ну, колючки, короче, на дороге расстилали. Сан-Андреас, я что-то не забыл, что там вообще происходило, а
Ну тут вот, блин, радиус такой здоровенный, зависит от звездочек, конечно. А в пятой части вообще изи. Там никто круче ФБР за тобой никогда не гоняется. Так, и что делать-то? А, они все смотались и мне тачку оставили. Ништяк. Так. Блин, а где миссии все? Ну ладно, я думаю, мне сейчас позвонят. Раз миссии нету. А мы пока поедем по направлению к букве Г. Посмотрим, что там за... Блин, ты сука. О, ирландец, так. В тюряге. Не, я поеду, короче. Поеду, посмотрю. Надоели ирландцы. Поеду, посмотрю, что там мне подогнал мой этот ФБРовский куратор. Блин, тачку надо сменить. Да и в Доктор Хаус я уже наигрался. Надо одеть деловой костюм. Я ж деловой, сука, человек. Блять, еще смс-ки шлют. Короче, в пизду. Я поеду сначала на букву Г. Ну и, наверное, на сегодня там миссию сделаю, на сегодня закончу. Так-то я что-то уже давно играю. Едем. Блядь, тормоза, сука. Да, блядь, едешь, сука, из крайнего ряда поворачиваешь. Права, блядь, где получал. Так, короче, заебал меня этот фургон. Надо тачку покруче. О, нифига себе, это даже купе. А я думал, седан обычный. Блять, еще пидор звонит. Пидор не в смысле, типа, это тот пидор еще. Бля, Вовенка, он реально пидор. Что он нахуй, мне вообще ничего не дает. С ним тусить мне бесполезно. Сейчас встреча. Я, сука, опаздываю. Блять, ёп туды. 360. Фу. Так, я каскадил. Так, значит. О. Это больница? Прикольно. Макаронник, работающий врачом. Что может быть круче? О, блядь, это тоже какой-то дед. Тот пытал бодрее был, чем это. О, а я как раз врач. Сейчас смотрю детка. Он хоть разговаривать-то может. I don't know what you're... Spare me, please. I'm an old man. I ain't got much time left. Our mutual friend told me everything. Thank you. It made me... Бля, дедуля, надорвешься.
О, нихуя себе, у него маска кислородная есть. Some people? All people. Even you, even me, an old man facing the end. And I still care. Care how I look. Care that when I shit myself, the pretty nurse has to clean it up. It's ridiculous. Yeah, well, you know. And I care about my legacy. I've worked hard for this, this line of work. Каком наследстве? Где твои сыновья? У тебя только охранник и все. Take control of rackets my family has run for 50 years. Мздоимство, что-то большими бабками тут не пахнет. Что-то походу очередной посос федералов, который ни хера себе не представляет. Те ирландцы то круче решали дела. Блин, какая у меня рожа страшная на бирке. So it might as well be me. Да, дедуль, yes. Тебе лучше вон пончиков покушать. А я пока, о, дружок Гомик. Кто Гомик? Я что-то пропустил. Тот Гомик, который с тачками? Windows, bus lines, cleaning, ones we control. These Russian fucking bastards are trying to finish us. Нифига себе, так-то он прикарманился. Да хера. In exchange for what? The police have a file on you an inch thick. In exchange for that. In exchange for that guy you've been asking about. Ну не, чё-то как-то с мотивацией не очень. Okay, good. What do you want me to do? A good friend of mine is coming into town to give a speech on the new threat to Liberty City. Что же за угроза? О, русская мафия, да, это угроза еще та. О, наконец-то Дмитрий Раскалов. Давно его не видел. Make sure our boy gets to City Hall. He's coming in from upstate. Блин, у него одежда как у китайца, а не как у итальянца. Вокзал в этом городе есть вокзал. Я думал, только метро есть. Или, может быть, это аэровокзал. Или автовокзал. Блять, это, короче, до хера, по-моему, ехать-то. Ага. Не, ну миссию мы сейчас не можем, походу, бросить. Так что придется закончить с ней. Ух, ебать. О, Вуду. Так, надеюсь, его друг не такой же старый, блядь, пердун. И не такой же сумасшедший, как другой итальянский дед, который, блядь, охранника своего с микрофоном застукал. Чё вообще, они за дебилы там, по-моему, живёт семья дебилов. Хотя, с другой стороны, если у него сын умер, то неудивительно. Он немного поехал. Так, машина вроде ничего. Блять, минус капот. Ладно. По крайней мере, из нее дым не идет. Так, так, так. Короче, нам нужна новая тачка. Ментов нет. Быстрей, быстрей. Поехали. Так, а не, вон менты были. Но у этой машины нет сигнализации. Так что они ничего не заметили. Так, ага, вот он, аэропорт. Или что это, вокзал, Гранд.
Бля, нихуя тут чувак с кортежем из трех этих. И че, его грохнуть, что ли, надо, или че? Да не, грохнуть вряд ли. Здорово. You guys waiting for me? Nico Bellic, right? Yeah, that's me. Stay in convoy with us all the way to City Hall. Alright? Sure. А, нифига себе. Надо будет... О, нифига, на их машине, лол. Сядьте в машину. И чё мне надо, типа... Ага, во. О, так я водитель, блядь, для президента, нихуя. Ну, вроде... Блядь. Блядь. Вот здесь бы лучше бы они ехали медленней. Ну, сейчас наверняка тут мусорка поперек дороги. И, блядь, из гранатомета всех нахуй убьют. Как в фильме Спрут. Блять, нихуя какие правильные светофорами пользуются. Давайте лучше послушаем. No, John, if it's your problem, it's my problem as well. Это он со мной? Нет. По-моему, походу он пиздит с какими-то чуваками по телефону, да? Да. Ну, вроде этот чувак хотя бы сам может ходить. А не лежит, блядь, в полуобморочном состоянии. О! Сейчас начнется. Сейчас я... Но, сука! Мистер Джефферсон, let's get out of here. Пора, нифига с пешком. А, ну понятно. А, так. Так, минус. Минус. Так, надо их всех убить. Что-то охранники как-то не очень работают у него. Так. Так, а где эти пидоры? Они на крыше где-то засели. Ага, я тебя видел. А где эти? Блин. Скотина. Минус. Так, а этот где? Блин. А, вон. Блин, рук. А, блин. Черт он. О! Умри. А это кто такой был? Блин, ух ты, еще чуваки подъехали. Так, минус. А это кто? Блин. С калашами какие-то придурки. Минус один, минус второй. Чё теперь делать? Доставить? Да нет проблем. Только вроде... А, тачку первую взорвали, я думал. Ну, конечно, круто, что я один выжил. Мне теперь все бабки... О, нифига себе. А, блин. Блин, оторвитесь от преследования. Убивать, что ли? Ничего я не понять не могу. Или просто врубить пятую передачу и уехать. Ну, они по встречке не очень, я так и думал. О, все, ништяк. Американ, а ты, блядь, откуда приехал, если мы Америка? Я думал, тоже из Америки. Yeah, sure. You are as clean as the driven snow. I'll explain that important cultural difference to one of these Russian gangsters if our paths cross. Безопасное место. Блин, как тут проехать-то? Где заезд? Ну вот, вроде заезд. Сюда ведь? Открывай, ты грива.
Ну плохо. I don't know who you are, but you got me here. Goes to show. Some immigrants have the best interest of the country in their hearts. I'll tell John you did well. О, ништяк, еще 12 косарей дали. Так, ну это короче. На сегодня все. Блять, что за пидор еще позвонил? Мистер Гровелли, я отвел друга твоего в городской зал. Он должен быть дать речь в любую минуту. Да, я слышал, что у тебя были проблемы по пути. You're working with me, aren't you, Mr. Gravelli? See you later. Так, все. Всем спасибо. На сегодня я закончил. Если что, завтра в это же... Ну как, в это же это получается где-то... Ну, часа в 3 ночи по Москве начну. Все, всем пока.